сено со вкусом снега – обычный рацион для этих коз. Они, в отличие от людей, ждут не новогодних праздников, а их окончания. А все потому, что сейчас у них наступил период деликатесов. Это не только вкусно, но и полезно. Для коз ели как летний корм. Козы беременные, они пока кушают сухое сено, если елка будет, это для них витамин. И у меня очень сильные, хорошие ягнята будут. Так что выбрасывать новогодний символ не обязательно. Зеленую красавицу можно даже пустить в домашнее пользование, например, для защиты растений. Используют мелкие веточки и хвою в качестве инсектицидов и фунгицидов. Это веществ, которые отпугивают насекомых и борются с грибными болезнями растений. В любом случае, не стоит просто выкидывать новогоднюю елку на улицу или пытаться утрамбовать в мусорный бак. Зеленая красавица – символ Нового года, абы как не избавишься. Зачем загрязнять это все вот этими елками, украшениями этим всеми, которые мы сами же домой покупаем для праздника, для каких-то эмоций новогодних. А потом просто выкидывать на мусор, как-то это, для меня лично не укладывается в голове. Душа болит, конечно, и сердце болит, все выкидывает. Даже не развернули, принесли и также выкинули в этой же упаковке. Идешь прям плачешь, такие, они ведь долго растут. Специально для этого в Казани открыли пункты приема. По адресу Адели Кутуя 160 стоит вот такой пункт приема живых елок. На дворе уже 10 января, но пока, как мы видим, контейнер пуст. Казанцы, похоже, не торопятся расставаться с символом Нового года. Точно такой же пункт открытый на проспекте Победы 141. В прошлом году подобные контейнеры собрали больше 1300 тонн елок. В этом году планку никто понижать не собирается. Нынче новогодний урожай отправят в 2 района республики – Верхнюю Слон и козочкам фермера из Высокогорского района. Они идут на корм козам. Есть такая порода, называется заанинские козы. Вот они очень любят елочки, вот иголки, да, потому что в них очень много витаминов, и от них их молоко становится вкуснее и полезнее. Пункты сбора елок будут работать до конца января круглосуточно. Салават Мухмадуллин, Вероника Гайнуддинова, Рамзель Гарипов, Вадим Илларионов, ТНВ Казань, Высокогорский район.